Ситуация такая сложилась во всех судах нестандартная. Нестандартная это поскольку ни одного из судей, это все, как правило, выпускники юридических вузов, не описывались такие случаи, как в один-два дня перейти целиком с одного системы законодательства на другую систему в совершенно другой страны. Поэтому конкретно сказать, почему они не рассматривают сегодня заявление и дела, которые имеются у них в производстве, они просто даже при всем желании не могут этого сделать, потому что теперь каждый судья должен выносить, обязан выносить решение или приговор только по законодательству Российской Федерации он мог бы это сделать любой из судей, но там есть такое ограничение, что это может сделать только тот судья, который является гражданином Российской Федерации. На сегодняшний день, пока, насколько мне известно, хотя в усиленном порядке, вплоть до того, что в кабинеты судей приезжают фотографируют и чуть ли не в кабинете им вручают российские паспорта, этого еще недостаточно. Недостаточно, потому что не все до конца продумано. Если, к примеру, вот завтра у меня два часа процесс в Киевском суде, к примеру, судья уже имеет российское гражданство, то есть имеет право вынести решение именем Российской Федерации, но он не может сделать, потому что я являюсь участником этого процесса как адвокат. Я еще не имею российского гражданства. То есть вот эта вот процедура оформления таких технических моментов, я думаю, это не решается в течение одной-двух недель. Минимум, как, как минимум, месяца полтора-два.